где-то глубоко внутри, минуя сумрак. Церемония награждения начнется с наших партнеров. Конечно же, такое событие не могло пройти без помощи. Спасибо огромное, я выражаю благодарность. Конкурс выражает благодарность вам. Спасибо большое. Давайте еще и наши гости тоже выразят вам огромную благодарность. В номинации «Мисс Очарование», друзья, прямо сейчас мы готовы объявить победительницу этой номинации. Но для начала я хочу объявить ту, которая эту номинацию вручит. Это создатель школы Сопрано, школа вокала Ника Пирадзе. Ваши аплодисменты. Ник, мы ждем тебя здесь. Я предоставляю тебе торжественное слово. И ваши громкие аплодисменты, друзья. Итак, мне было безумно приятно посотрудничать с этим прекрасным конкурсом, познакомиться с интересными людьми, с интересными девушками. К сожалению, поближе мы познакомиться успели далеко не со всеми с вами, но те, с кем мы познакомились, меня некоторые очень даже поразили своими мыслями. Вот. И, дорогие девушки, Сопрано School сейчас вручит номинацию, которую сложно на самом деле было выбрать, но один факт меня очень сильно сподвиг к тому, чтобы вручить это именно одной единственной девушке. Номер 10. Мила, подойди, пожалуйста. Мы вручаем тебе сертификат на 1 месяц бесплатного обучения в Сопрано School по всем дисциплинам. И награждаем тебя номинацией «Мисс Очарование». Мне было очень приятно, и я объясню почему. Ты мне сказала, что у тебя была мечта детства, и что ты очень хотела научиться петь, но тебе когда-то сказали, что тебе этого не дано. Я хочу доказать, что тебе это дано, и в любом случае мы тебя научим, и очень будем рады видеть тебя в нашей школе. Вот. Мисс Очарование, друзья, ваши аплодисменты. Теперь ты обречена на успех, теперь ты обязана будешь научиться петь, даже если не умеешь. Ника все сделает. Мисс Экстравагантность, друзья. Прямо сейчас эту номинацию нам будет вручать Сивагривова Наталья. Ваши аплодисменты, я приглашаю ее к микрофону. Громче, громче, громче. Это наши партнеры, друзья. Спасибо огромное. Еще давайте поаплодируем. Она по шоу. 10 минут назад не знала, как вручать эту премию, но девушка с футбольным мячом. А сейчас она стоит в вечернем платье. Мисс Экстравагантность от Она по шоу получает Оксана Бондарчик, 5000 рублей. Ждем в гости.
номинация «Мисс Бикини». Магазин «Бикини Анапа» объявит имя с этой замечательной конкурсантки, которая побеждает в этой номинации. Ваши аплодисменты! Людмила, вам предоставляется торжественное слово. В каком прекрасном мире мы живем. Он был бы скучный, неинтересный, если бы не наши девушки, грации показывают. Эту номинацию мы решили подарить Светлане Марченко. Марченко Светлана, мисс Бикини. Друзья, ваши аплодисменты громче. Ну что, как только мне станет известна следующая номинация, я обязательно ее объявлю. Девочки волнуются, гости не менее, осталось еще как минимум 10 номинаций, поэтому мы продолжаем далее. Поехали. Партнер проекта Яхта Energy выражает благодарность этому конкурсу и хочет объявить номинацию «Мисс Нежность». Мисс Нежность, да, представляешь, ты будешь заключать номинацию «Мисс Нежность». Ваши аплодисменты. Итак, в этой номинации побеждает «Мисс Нежность» яхтинг. Все-таки, если я добавлю, Вера Копакиди. Если ты закончил, то все. Спасибо огромное нашим партнерам. Итак, номинация «Мисс Элегантность». Мы приглашаем партнера бутик стильной одежды Shop Queen Тамара Виеру, друзья. Ваши аплодисменты. Громче, громче, громче. Тамара, вам слово. Уважаемые гости, дамы, все, конечно, неотразимо красивые, необыкновенные. Номинацию я вручаю Тюменцевой Ксении. Огромное, что озарили своей красотой наш танцпол. Главная задача соперниц наступить на платье, это обязательно, да. Мы продолжаем дальше. Номинация «Мисс Вдохновение», друзья. Мы приглашаем партнера проекта студия шугаринга «Модес Анапа». Ваши аплодисменты. Людмила, вам предоставляется торжественное слово. Спасибо, девочка, все очень красивые. Но мне понравилась очень мамочка. Номер 2. Диана. Диана Полянская, ваши аплодисменты. Участница под номером 2. Следующий наш партнер наградит следующую номинацию одну из конкурсанток. СПА-мастер Кузнецова Анастасия приглашается к нам на танцпол. Номинация «Мисс Обаяние». Друзья, ваши аплодисменты. Здравствуйте. У меня
меня сегодня была уникальная возможность познакомиться с каждой из конкурсанток. Каждая приятна в общении, каждая замечательная, красивая. Мы каждой подарили подарок, но особенный подарок у нас достается Наговицыной Валерии. Наговицына Валерия, ваши аплодисменты. Итак, всем известное 4-е место, приз зрительских симпатий, дорогие друзья. Тюменцева Ксения, ваши аплодисменты. Все, спасибо тебе огромное. Профессиональный фотограф, человек. Громче, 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 громче. Как вы поняли, номинации у нас уже закончились, и мы хотим, это подарки от наших партнеров. Украшения девушкам предоставлены дизайнерской работы Софита Джеверли, друзья. Ваши аплодисменты. Мы продолжаем дальше. Тюменцева Ксения, можно, пожалуйста, вас попросить вернуться? Вам, давайте сделаем вид, что ничего сейчас не было, да? Приз зрительских симпатий, 4-е место. Тюменцева Ксения, ваши аплодисменты. Просто должны были осыпать вас фонтаном цветов, лентами и так далее. Студия флористики Flowers Bar предоставляет вот такой замечательный букет тебе. Спасибо тебе огромное. И мы готовы продолжать. Итак, друзья, у нас осталось 3 призовых места. Участниц на нашем танцполе, на нашей импровизированной сцене очень много. Как вы понимаете, номинация может быть награждена повторно. Поэтому приготовьте, пожалуйста, ваши аплодисменты. 3-е место. Это значит 2-я вице-мисс конкурса «Жемчужина моря». 2018. Специально говорю так медленно, чтобы выдержать интригу. Кто же это? У нас просто почтовый голубь представляет нам это имя. Я до сих пор не могу его дождаться. Видите, даже нарушается дикция. Я предлагаю поаплодировать. Друзья, 3-е место. Кулагина Валерия, аплодисменты. Короны девушкам предоставлены от Софи Джеверли. Также от наших партнеров тебе достается приз Цесковой Марии, мастер-технолог, преподаватель. Дарит тебе замечательное что-то. Я не знаю даже, что это, представляешь? Итак, друзья, самый интригующий момент и ваши аплодисменты. Итак, мы готовы узнать, кто же станет мисс «Жемчужиной моря». Как вы думаете, кто это? Давайте просто, если вы думаете, что это
именно ваша конкурсантка, покричите ее номер. Давайте попробуем. 3-4. Можно кричать имена. Отлично. Девушки, вы волнуетесь, я правильно понимаю, да? Очень. Я тоже. Особенно Анатолий. Вы не представляете, как тяжело сопровождать звуком данное мероприятие и светом. Толя, держись. Мы все с тобой. Ты просто не представляешь, как волнуются они. Я чувствую это. У нас произошел форс-мажор. Да, мы просим Леру подойти сюда. Ребят, ну она просто шагнула вперед, потому что почитай свой диплом. Занявший второе место в шоу-конкурс красоты и талантов. Это твое почетное второе место. Поздравляем тебя! Я предлагаю, в принципе, так и начинать со второго места, а там уже, ну, кто-то либо третье займет, либо первое, чтобы промежуток между местами был очень большой. Ребята, аплодируем, давайте. Ничего не остается делать, как только радоваться за нее. Второе почетное место. Кулагина Валерия. Итак, третье место. Под ваши аплодисменты. Я могу объявлять, да? Я просто не слышу аплодисментов. Друзья, громче! Полянская Диана! Да, торжественное слово для того, чтобы наградить помимо замечательной короны, букетов, дипломов и прочего, предоставляется представителю, нашему партнеру салону Мона Лиза. Друзья, ваши аплодисменты. Я очень рада сегодня лицезреть такую красоту. Это на самом деле красота, цветник. Девочки, вы все очень милые, все красивые, все талантливые. Я, как представитель салона красоты Мона Лиза, хочу вам сказать, что в любом